Значит, наше Радово. Село, значит, наше Радово. Дворов почитай 200. Тому, кто его оглядывал, приятственны наши места. Богатым и лесом, и угодью. Есть пастбище, есть поля. И по всему угодью рассажены тополя. Мы важные очень не лезем, но все же нам счастье дано. Дворы у нас крыты железом, у каждого сад и гумно, у каждого крашены ставни, по праздникам мясо и квас. Недаром когда-то исправник любил погостить у нас. Оброки платили мы к сроку, но грозный судья-старшина всегда прибавлял к оброку по мере муки и пшена. И чтобы избежать напасти, излишек нам был бестигут. Раз власти, на то не власть, а мы лишь простой народ. Но люди все грешные души, у многих глаза, что клыки. С соседней деревни Криуши косились на нас мужики. Житье у них было плохое. Почти вся деревня вскачь пахала одною сохою на паре заезженных кляч. Каких уж тут ждать обили, была бы душа жива. Украдкой они рубили из нашего леса дрова. Однажды мы их застали. Они в топоры, мы тоже. От звона и скрежета стали, по телу катилась дрожь. Скандали убийством пахнет. И в нашу, и в их вину вдруг кто-то из них как ахнет. И сразу убил старшину. На нашей быдластой сходке мы дело условили ширь. Судили, забили в колодки и 10 угнали в Сибирь. С тех пор и у нас неуряды. Скатилась со счастья вожжа. Почти что 3 года к ряду у нас то падеж, то пожар. Такие печальные вести возница мне пел весь путь. Я в Радовские предместья ехал тогда отдохнуть. Война мне всю душу изъела.
За чей-то чужой интерес стрелял я в мне близкое тело и грудью на брата лез. Я понял, что я игрушка, в тылу же купцы да знать. И твердо простившись с пушками, решил лишь в стихах воевать. Я бросил свою винтовку, купил себе липу, и вот с такой-то подготовкой я встретил 17-й год. Свобода взметнулась неистово, и в розово-смрадном огне тогда над страною калифствовал Керенский на белом коне. Война до конца, до победы, и ту же сермяжную рать прохвосты и дармоеды сгоняли на фронт умирать. Но все же не взял я шпагу. Под грохот рев мортир другую явил я отвагу. Был первый в стране дезертир. Дорога довольно хорошая, приятная, хладная звень. Луна золотой хорошей осыпала даль деревень. Ну вот оно, наше Радово, промолвил возница. Здесь недаром я лошади вкладывал за норов ее и спесь. Позволь, гражданин, на чаишко. Вам к мельнику надо? Так вон, я требую с вас без излишка за дальний такой прогул. Даю 40. Мало. Даю еще 20. Нет, такой отвратительный малый. А малому 30 лет. Да что ж ты, имеешь ли душу? За что ты с меня гребешь? И мне отвечает туша. Сегодня плохая рожь. Давайте еще незвонких. Десяток или штучек 6. Я выпью в шинке самогонки за ваше здоровье и честь. И вот я на мельнице. Ельник осыпан свечами светляков. От радости старый мельник не может связать двух слов. Голубчик, да ты ли, Сергуха? Озябчай, поди продрог. Доставь ты скорее, старуха, на стол самовар и пирог. Смотри, разябнуть трудно. Особенно так в конце. Был вечер задумчиво чудный, как дружья улыбка в лице. Объятия мельника круты, от них заревет и медведь. Но все же плохие минуты приятно друзей иметь. Откуда? Надолго ли? На год. Ну, значит, дружище, гуляй. Сим летом грибов и ягод. У нас хоть в Москву отбавляй. И дичи здесь, братец, до черта! Сама так под порох и прет. Подумай ведь только, четвертый. Тебя не видали мы год. Беседа окончена. Чинно мы выпили весь самовар. По-старому шубой овчинной иду я на свой сеновал. Иду я разрушимся садом, лицо заливает сирень. Так мил моим вспыхнувшим взглядом огорбившийся плетень. Когда-то у той вон калитки мне было 16 лет, и девушка в белой накидке сказала мне ласково: нет, далекие, милые были. Тут образ во мне не угас. Мы все в эти годы любили, но мало любили нас. Ну что же, вставай, Сергуша! Еще и заря не текла. Старуха за милую душу оладьев тебе напекла. Я сам-то сейчас уеду помещице с Нениной. Ей вчера настрелял я к обеду прекраснейших дупелей. Привет тебе, жизнь единица. Встаю, одеваюсь, иду. Дымком отдает росеница на яблонях белых саду. Я думаю, как прекрасна земля. И на ней человек. И сколько с войною несчастных уродов теперь и коллег, и сколько зарыто в яму, и сколько зароют еще.
и чувствую в скулах упрямых жестокую судорогу щек. Нет, нет, не пойду навеки за то, что какая-то мразь бросает солдату калеки пятак или гривенник в грязь. Ну, доброе утро, старуха. Ты что-то немного сдала. И слышу сквозь кашель глухо. Дела, Далили, дела. У нас здесь теперь неспокойно. Испаренной все зацвело. Сплошные мужицкие войны. Дерутся селом на село. Сама я своими ушами слыхала от прихожан. То радовцы бьют крюшане, то радовцы бьют крюшан. А все это значит без власти. Прогнали царя, так вон. Посыпались все напасти на наш неразумный народ. Открыли зачем-то остроги, злодеев пустили лихих. Теперь на большой дороге покою не знай от них. Вот тоже, допустим, скрюш. Их нужно в тюрьму за тюрьмой. Они ж воровские души вернулись опять домой. А у них там есть трон, оглобли. Булдыжник, драчун, грубиян, он вечно на всех озлоблен. С утра по неделям пьяный нагло. В третьевом годе, когда объявили войну, при всем честном народе убил топором старшину. Таких теперь тысячи стало. Творит на свободе гнусь. Пропала Россия, пропала, погибла кормилица Русь. Я вспомнил рассказ возницы и, взяв свою шляпу и трость, пошел мужикам поклониться, как старый знакомый гость. Иду голубой дорожкой и вижу, навстречу мне несется мой мельник на дрожках по рыхлой еще целине. Сергуха, за милую душу! Постой, что тебе расскажу. Сейчас дай поправить ворожу, потом и тебя главушу. Чего ж ты мне утром несло? Я с Негиным так и бряк. Приехал ко мне, мол, веселый, один молодой чудак. Они ко мне очень желанны, я знаю их 10 лет. А дочь их, замужняя Анна, спросила, не тот ли поэт? Ну да, говорю, он самый. Блондин. Ну, конечно, блондин. С кудрявыми волосами. Забавный такой господин. А когда он приехал? Недавно. Ах, мамочка, это он. Ты знаешь, он был забавно, когда ты в меня влюблен. Был скромный такой мальчишка, а нынче поди ж ты, вот, писатель, известная шишка, без просьбы уж к нам не придет. И мельник, как будто с победы, лукаво прищурил глаз. Ладно. Прощай до обеда. Другой я сдержу про запас. Я шел по дороге в Кривушу и тростью сшибал зеленя. Ничто не пробилось мне в душу. Ничто не смутило меня. Струились запахи сладко, и в мыслях был пьяный туман. С красивой солдаткой завесть хорошо бы роман. Да вот и Кривуша. 3 года не зрел я знакомых крыш. Сиреневая погода сиренью обрызгала тишь. Не слышно собачьего лая. Здесь нечего видно стеречь. У каждого хата гнилая, а в хате ухваты да печь. Гляжу, на крыльце у Брона горластый мужицкий галдеж. Толкует о новых законах, о ценах на скот и рожь. Здорово, друзья! Эй, охотник! Здорово, здорово, садись. Послушай-ка ты, беззаботник, про нашу крестьянскую жизнь. Что нового в Питере слышно? С министрами чай знаком,
Недаром, Идрить, твою дышло воспитан ты был кулаком. Но все же мы тебя не порочим. Ты свойский, мужицкий наш. Похвалишься славой не очень, и сердце свое не продашь. Бывал ты к нам зорким и рьяным, себя вынимал наиспод. Скажи, отойдут ли крестьянам без выкупа пашни господ? Кричат нам, что землю не троньте, еще не настал нам миг. За что же тогда на фронте мы губим себя и других? И каждый с улыбкой угрюмый, с отрядным лицом в глаза, а я, отягченный думой, не мог ничего сказать. Дрожали, качались ступени, но помню под звон головы, скажи, кто такой Ленин? Я тихо ответил, он вы. На корточках ползали слухи, судили, решали, шепча, и я от моей старухи достаточно их получал. Однажды, вернувшись с тяги, я лег подремать на диван. Разносчик болотной влаги меня прознобил туман. Трясло меня, как в лихорадке, бросало то в дрожь, то в жар. И в этом проклятом припадке 4 я дня пролежал. Умельник с ума знать спятил. Поехал, кого-то привез. Я видел лишь белое платье, да чей-то привздернутый нос. Потом, когда стало легче, когда прекратилась стрясь, на 5-е сутки под вечер простуда моя улеглась. Я встал, и лишь только полог коснулся дрожащей ногой, услышал вдруг голос веселый. Здравствуйте, мой дорогой. Давненько я вас не видала. Теперь из ребяческих лет я важная дама стала, а вы знаменитый поэт. Ну, сядем. Прошла лихорадка. Какой вы теперь? Не такой. Я даже вздохнула украдкой, коснувшись до вас рукой. Да, не вернуть, что было. Все годы бегут в водоем. Когда-то я очень любила сидеть у калитки вдвоем. Мы вместе мечтали о славе, и вы угодили в прицел. Меня же про это заставил забыть молодой офицер. Я слушал ее и невольно оглядывал стройный лик. Хотелось сказать... Довольно. Найдемте другой язык. Ну, почему-то, не знаю, смущенно сказал, не в попад. Да-да, я теперь вспоминаю. Садитесь, я очень рад. Я вам почитаю немного стихи про Кабацкую Русь. Отделано четко и строго, почувствовал цыганская грусть. Сергей, вы такой нехороший. Мне жалко, обидно мне, что пьяные ваши дебоши известны по всей стране. Скажите, что с вами случилось? Не знаю. Кому же знать? Наверное, в осеннюю сырость меня родила моя мать. Шутник вы. Вы тоже, Анна. Кого-нибудь любите? Тогда еще более странно губить себя с этих лет. Пред вами такая дорога. Сгущалась, туманилась даль. Не знаю, зачем я трогал перчатки ее и шаль. Остались мы с ней на рассвете, с загадкой движений глаз. Есть что-то прекрасное в лете, а след
всем. Прекрасное в нас. Ой, мельник! Какой этот мельник? С ума меня сводит он. Устроил волынку, бездельник, и бегает, как почтальон. Сегодня опять с запиской, как будто бы кто-то влюблен. Придите, вы самый близкий, с любовью. Оглоблен пром. Иду, прихожу в Привушу. Оглоблен стоит у ворот. Из пьяну в печенке и в душу костит обнищалый народ. Эй вы, таракани отродья, все к Снегиной, раз и к вас. Даешь, мол, твои угодья без всякого выкупа с нас. И тут же, меня завидя, снижая сварливую прыть, сказал в неподдельной обиде, крестьян еще нужно варить. Зачем ты позвал меня, Проша? Конечно, не жать, не косить. Сейчас я достану лошадь и к Снегиной вместе просить. И вот запрягли нам клячу, в оглоблях масластые шкеть. Таких отдают с придачей, чтоб только самим не иметь. Мы ехали мелким шагом, и путь нас смешил и злил. В подъемах по всем оврагам телегу мы сами везли. Приехали. Дом с мезонином немного присел на фасад. Волнующе пахнет жасмином плетневый его полиса. Слезаем, подходим к террасе, и пыль отряхая с плеч, о чем-то последнем часе из горницы слышим речь. Рыдай, не помога. Теперь он холодный труп. Там кто-то стучит у порога. Припудрись, пойду отопру. Белая грустная дама откинула добрый засов, и прон мой ей брякнул прямо про землю без всяких слов. Отдай, повторял он глухо, не ноги ж тебе целовать, как будто без мысли и слуха она принимала слова. Потом в разговорную очередь спросила меня сквозь жуть: а вы, вероятно, к дочери? Присядьте, сейчас доложу. Теперь я отчетливо помню тех дней роковое кольцо. Было совсем нелегко мне увидеть ее лицо. Я понял, случилось горе, и молча хотел помочь. Убили, убили Борю! Оставьте, подите прочь! Да жалкий и низкий трусишка. Он умер, а вы вот здесь. Нет, это уж было слишком. Не всякий рожден перенесть, как язвы, стыдясь оплеухи. Я Прону ответил так: сегодня они не в духе. Поедем-ка, Прон, в кабак. Все лето провел я в охоте, забыл ее имя и лик, обиду мою на болоте оплакал рыдальщик Кулик. Видна наша родина кроткая, в древесную цвете не сочи, и лето такое короткое, как теплая майская ночь. Заря холодней в огробе, туман припадает ниц, уже в облетевшей дуброве разносится звон синиц. Мой мельник вовсю улыбается, какая-то веселость в нем. Теперь мы, чергуха, по зайцам за милую душу пальнем. Я рад и охоте, коль нечем развеять тоску и сон. Сегодня ко мне под вечер, как месяц, вкатился Прон.
Дружище, с великим счастьем! Настал ожидаемый час. Приветствую с новой властью! Теперь мы всех раз и квас! Без всякого выкупа с лета мы пашни берем и леса. В России теперь советы и Ленин старшой комиссар. Дружище, вот это номер! Вот это почин так почин! Я с радостью чуть не помер, а брат мой в штаны намочил. Ядрить твою ж бабушку плюнуть! Гляди, голубарь, веселей! Я первый сейчас же коммуну устрою в своем селе. У Брона был брат. Лабутя. Мужик, что твой пятый туз? При всякой опасной минуте хвальбишка и дьявольский трус. Таких вы, конечно, видали. Их рок болтовнёй наделил. Носил он 2 белых медали с японской войны на груди. И голосом хриплым и пьяным тянул, заходя в кабак. Расславленному под лауяном суете на четверта. Потом, насосавшись до дури, взволнованный горячо, о сдавшемся Порт-Артуре соседу слезил на плечо. Голубчик кричал: «Петя, мне больно, не думай, что пьян, отвагу мою на свете лишь знает один лауян». Такие всегда на примете. Живут не мозоли рот. И вот он, конечно, в совете медали запрятал в сундук, но с той уже гордой осанкой, как некий седой ветеран, хрипел под сивушной банкой про Нерчинск и Турухан. Да, братец, мы горе видали, но нас не запугивал страх. Медали, медали, медали звенели в его словах. Он Прону вытягивал нервы, и Прон материл не судом. Но все ж он поехал первый описывать Снегинский дом. В захвате всегда есть скорость. Даешь, разберем потом. Весь хутор забрали в волость. С хозяйками и со скотом. Мельник. Мой старый мельник. Хозяйка привез к себе. Заставил меня, бездельник, в чужой ковыряться судьбе. И снова нахлынуло что-то. Когда я всю ночь напролет смотрел на скривленной заботой красивый чувственный рот. Я помню, она говорила: «Простите, была не права. Я мужа безумно любила. Как вспомни, болит голова». Но вас оскорбила случайно, жестокость была мой суд. Была в том печальная тайна, что страстью преступной зовут. Конечно, до этой осени я знала б счастливы вы, потом бы меня вы бросили, как выпитую бутыль, поэтому было не надо ни встречи, ни вообще продолжать. Тем более старыми взглядами могла я обидеть мать. Меня перевел на другое, уставясь в ее глаза, и тело ее тугое немного качнулось назад. Скажите, вам больно, Анна, за ваш хуторской разор? Вы как-то печально и странно. Она опустила свой взор. Смотрите, уже светает заря, как пожар на снегу. Мне что-то напоминает, но что, я понять не могу. Ах да, это было в детстве. Не осенний рассвет. Мы с вами сидели вместе. Нам по 16 лет. Потом, оглядев меня нежно, и лебедя выгнув рукой, сказала, как будто небрежно:
Я не знаю. В равнине, проложенной вехами, дорогу найдешь без труда. Не помню тогдашних событий. Не знаю, что сделал Брон. Я быстро умчался в Питер. Развеять тоску и сон. Суровые, грозные годы. Разве всего описать? Слыхали дворцовые своды солдатскую крепкую мать? Эх, удаль! Цветение вдали! Недаром чумазый сброд играл по дворцам на роялях, коровам тамбовский бокстрот. За хлеб, за овес, за картошку мужик залучил граммофон. Слюняли козлиную ножку, танго себе слушает он, сжимая трубу. Ругаясь на всякий налог, он мыслит до дури о штуке, катающейся между ног. Шли годы размашисто, пылко, удел хлебороба газ. Немало попрело в бутылках киренок и ходи у нас. Фифёла! Кормилец, казатик, владелец землей и скотом. За пару измызганных катек он даст себя вытрать кнутом. Ну ладно! Довольно, стон. Не нужно насмешек и слов. Сегодня про участь Прона мне мельник прислал письмо. Сергуха, за милую душу, привет тебе, братец, привет. Ты что-то опять в криушу, не кажешься целых 6 лет. Пути соберись на них. Приживаривай по весне. У нас тут такое случилось, чего не расскажешь в письме. Теперь стал спокой в народе, и буря пришла в угомон. Узнай, что в 20-м годе расстрелян оглоблен Прон. Россия. Дуровая Зыкина! Хошь верь, хошь не верь ушам, однажды отряд Деникина нагрянул на Крюшан. Вот тут и пошла потеха. Потехи такой околеть. Со скрежетом и со смехом гульнула казацкая плеть. Тогда вот и чикнули кровь. Лабутишь? В солому залез, и вылез лишь только кони казацкие скрылись в лес. Теперь он по пьяной морде еще не устал голосить. Мне нужно бы красный орден за храбрость мою носить. Совсем прокатились тучи, и хоть мы живем не в раю, ты все ж приезжай, голубчик, утеши судьбину мою. И вот я опять в дороге. Ночная июньская хмарь. Бегут говорливые дроги, ни шатка, ни валка, как встать. Дорога довольно хорошая, равнинная тихая звень. Луна золотой порошена осыпала даль деревень. Мелькают часовни, колодцы, околицы и плетни, и сердце по-старому бьется, как билось в далекие дни. Я снова на мельнице. Ельник осыпан свечами светляков. По-старому старый мельник не может связать двух слов. Голубчик, да ты ли, Сергуха, озябче, поди продрог, доставь ты скорее, старуха, на стол самовар и пирог. Сергун золотой, послушай. И ты уж, старик, по годам,
Сейчас я за милую душу подарок тебе передам. Подарок? Нет, просто письмишко. Да ты не спеши, голубок. Почти что 2 месяца слишком. Я с почты его приволок. Открываю, читаю. Конечно. Откуда же больше ждать? И почерк такой диспетчер. И лондонская печать. Вы живы? Я очень рада. Я тоже, как вы, жива. Так часто мне снится ограда. Калитка и ваши слова. Теперь я от вас далек. В России теперь. И синюю заволокой покрыты березы и ели. Сейчас вот, когда бумаги, вверяю я грусть твоих слов, вы смельником, может, на тяге подслушиваете тетеревов. Я часто хожу на пристань, то ли на радость, то ли в страх. Гляжу средь судов все пристальней на красный советский флаг. Теперь там достигли силы. Дорога моя ясна? Я в жизнь бы таких не писал. По-старому шубой овчинной иду я на свой сеновал. Иду я разрушившимся садом, лицо задевает сирень. Так мил моим вспыхнувшим взглядом состарившийся плетень. Когда-то у той вон калитки мне было 16 лет. Девушка в белой накидке сказала мне ласково. Нет, далекие, милые были, тот образ во мне не угас. Мы все в эти годы любили, а значит, любили и нас. Thank you.